Продолжим программу. Благодаря Давосу, у Татарстана появились новые партнеры. Очередной экономический форум едва завершился, а его участники уже назначают встречи для дальнейшего сотрудничества с республикой. Давос в этом году посетили более двух с половиной тысяч вип-персон. Это представители властных структур и бизнес-элита. За три дня делегация Татарстана провела десятки встреч и переговоров. Их итоги – новые контракты, совместные предприятия и, естественно, рабочие места. Татарстанская делегация посетила форум в Давосе уже в пятый раз. И за эту пятилетку республике удалось очень сильно заинтересовать иностранных бизнесменов. Доказательства – новые совместные предприятия. К примеру, год назад после различных встреч, знакомств и переговоров в Давосе в республике открылось новое совместное предприятие. Детище КАМАЗа и компании «Бошунг». Результат этого партнерства – снегоуборочная техника, которая уже чистит дороги столицы. Шаг за шагом, начиная с 2005 года, Татарстан все сильнее заявляет о себе как об одном из ведущих регионов Российской Федерации. К нам какой-то особенный интерес. Именно после Давоса многие компании приезжают уже на продолжение встреч на закрепление договоренности. Завоевать авторитет за границей очень сложно. Искандер Мафлиханов отметил, что многие иностранцы сегодня мало знают о нашей стране. Россия для них это только Москва, Петербург, Сибирь, Тайга и Медведи. Но Татарстан стали узнавать и с каждым годом все больше и больше. И все благодаря грядущей универсиаде, чемпионату мира по футболу и различным экономическим мероприятиям. Только в этом году их на татарстанской земле пройдет 40. Даже часть саммита Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества. Кстати, в Давосе нашли и новых партнеров партнер по универсиаде. Оказалось, что спонсировать ее хотят многие. К примеру, концерн Coca-Cola. Альбина Батышная, Даркунафин, Вести, Татарстан.